Украине с начала полномасштабного вторжения России удалось вернуть более 500 тел погибших воинов. Об этом сообщил уполномоченный Кабмина Украины по вопросам лиц, пропавших без вести при особых обстоятельствах Олег Котенко. Только из Мариуполя доставлено 428 тел. Из них более 300 – защитники Азовстали. Переговоры с российской стороной велись через Международный комитет Красного Креста. Переговоры с агрессором проводить сложно, но нам уже удалось вернуть 541 погибшего защитника. Россия должна их забирать, и тогда производим обмены. Но не всегда РФ хочет заходить в зону боевых действий, хотя объявляется режим тишины. Даже бывает сложно договориться, чтобы на временно оккупированных территориях забрали тела наших ребят. Из-за огромных потерь личного состава россияне не справляются со своими погибшими. Олег Костенко, уполномоченный Кабинета министров Украины по вопросам лиц, пропавших без вести при особых обстоятельствах. Как будет развиваться ситуация на фронте и отношения между Украиной, Западом и Россией? Только самое главное смотрите на новом канале Freedom. Главные новости. Сейчас вы видите ролики этого канала на экране. Подписывайтесь и жмите на колокольчик. Увидимся.